Горе в большинстве случаев сказывается на людях и заставляет их принимать отчаянные решения. Именно в такой ситуации оказался Франклин. После смерти своей любимой дочери. С опухшими от слез глазами он решил проверить свой телефон, на котором была включена камера, в гробу его дочери. Он так сильно скучал по ней и хотел увидеть ее в последний раз. Но то, что он увидит, станет величайшим потрясением в его жизни. Франклин был ветераном. Он с честью служил своей стране, поэтому ушел со службы с достоинством. К сожалению, во время прохождения срочной службы он потерял ногу, но не позволил своей инвалидности лишить его чувства человечности и не позволил ей помешать ему осуществить свои мечты. После службы Франклин решил заняться недвижимостью, и это решение принесло ему финансовый прорыв, к которому он отчаянно стремился. Франклин хотел жить в комфорте и роскоши. Он хотел быть богатым, чтобы иметь возможность заботиться о людях, которые были для него всем на свете. И, конечно же, его жена Эмма возглавляла этот список. Эмма была любящей, заботливой и послушной женой. Так было до тех пор, пока Франклин не потерял ногу. После трагического инцидента она внезапно стала бессердечной, и ее чувства к нему почти исчезли. На людях. Она притворялась заботливой и любящей, но всякий раз, когда они оставались наедине, она снова становилась холодной, и ей было наплевать на его чувства. Правда в том, что она потеряла то влечение, которое испытывала к Франклину в тот момент, когда он потерял ногу. И даже после того, как у него появилась искусственная нога, это все равно не изменило ее отношение к мужу. Она жаловалась своим друзьям, и они советовали ей потерпеть, пока она не найдет вариант получше. Вскоре терпение Эммы лопнуло, и она тайно начала подавать на развод. Но в это время бизнес Франклина в сфере недвижимости внезапно пошел в гору, и он заключил многомиллионную сделку, которая изменила всю их жизнь за секунду. Увидев, что Франклин стал богатым, Эмма передумала с разводом. Конечно, ее бесила его травма, но она была по уши влюблена в его деньги и решила остаться. Из враждебной и недружелюбной она внезапно превратилась в заботливую, любящую и понимающую. А Франклин, который был безумно влюблен в свою жену, не мог уловить разницы. Он не понимал, что она разлюбила его и просто мирилась. Или, может быть, Эмма просто была хорошей актрисой. И при этом умной. Но шли дни, и она понимала, что приходится мириться со все большим количеством вещей. Например, когда Франклину требовалась помощь по дому, ей приходилось выполнять его поручения и даже возить его на машине. Все это она терпела и делала с фальшивой улыбкой на лице. Но когда Франклин сказал ей, что хочет усыновить ребенка, она перестала притворяться и испугалась. «Я уже говорила тебе. Я не хочу ребенка. Я не люблю детей. Зачем это делать?» Сердито закричала она, сделав акцент на его ногу. Не обращая внимания на непристойные слова, которые она сказала о его ноге, Франклин сказал: «Дорогая, я говорю о дочери моего лучшего друга, Дженнифер. Теперь она сирота. Мы должны забрать ее к себе». Бедная Дженнифер, которой было всего 2 года, потеряла своих родителей в результате несчастного случая, и поскольку Франклин не хотел, чтобы ее отдали в детский дом, он решил удочерить ее. После долгих уговоров Эмма в конце концов сдалась. И пара начала процесс усыновления, который прошел довольно быстро и гладко. И через несколько дней они официально удочерили маленькую девочку. Когда Дженнифер появилась в их доме, все как будто ждали ее. Она принесла с собой немного солнечного света. Франклин очень любил ее. Она была милой девушкой и отличалась веселым поведением. Однако, когда она подходила к Эмме, ее всегда встречали холодным взглядом. Видя реакцию Эммы, маленькая девочка плакала и бежала к Франклину. «Не волнуйся, детка. Просто у мамы плохое настроение. Ты можешь поиграть с ней завтра, хорошо?» Часто говорил Франклин Дженнифер. Одна из причин, по которой Эмма обижалась на Дженнифер, заключалась в том, что Франклин, казалось, перенес всю свою привязанность к ней на Дженнифер. Она заметила, что Франклин больше не выпрашивал ее внимания, как раньше, и даже перестал покупать ей подарки. У нее началась паранойя. Может быть, он разгадал ее притворство? Могло ли быть так, что он каким-то образом понял, что она больше не заботится о нем и просто терпит этот брак? Она стала настолько параноидальной, что даже начала думать, что Франклин тайно подает на развод. Она знала, что, если они когда-нибудь разойдутся, ей конец. Поэтому она решила изменить свой образ жизни. Эмма стала более привязанной к Дженнифер, даже в отсутствие Франклина.
Она была уверена, что таким образом привлечет внимание Франклина. И эта идея сработала. Франклин был рад видеть, что Эмма полюбила Дженнифер и снова начал покупать ей много подарков. Когда Дженнифер исполнилось 3 года, Эмма изо всех сил старалась устроить вечеринку по случаю ее дня рождения. Дженнифер была так счастлива. Вскоре она начала называть ее мамой точно так же, как называла Франклина папой. Франклин подарил Дженнифер особый подарок на ее 3-й день рождения. Это была кукла с фотоаппаратом. Он не знал, что у куклы есть фотоаппарат, пока продавец не объяснил ему, что в правом глазу куклы есть камера. Продавец также предложил настроить его телефон так, чтобы он мог просматривать то, что снимала камера. Дженнифер не могла сдержать радости, когда увидела свою куклу. Никто не мог разлучить ее с любимой игрушкой. Казалось, все было идеально, пока Дженнифер не исполнилось 4 года. Франклину неожиданно позвонили на работу и сообщили, что у Дженнифер случился внезапный сердечный приступ. Не теряя времени, он бросился к своей машине и поехал в больницу, куда ее доставили. К своему большому удивлению, когда он добрался туда, то увидел плачущую Эмму. Прямо на ее руках было безжизненное тело Дженнифер. Все произошло так быстро. Я ничего не поняла. «Наша малышка ушла», – прошептала Эмма. Потом она заплакала и сказала, что им нужно немедленно похоронить девочку. И Франклин, который в тот момент плохо соображал, согласился. Так что бедную Дженнифер немедленно похоронили вместе с ее куклой. В ту ночь Франклин не мог уснуть. Не находя покоя, он лег на диван в гостиной. Именно тогда он решил посмотреть на последние минуты жизни своей дочери и в последний раз увидеть ее в гробу. Дрожащими руками он достал свой телефон, но то, что он увидел, потрясло его до глубины души. Прямо там, в гробу, он увидел, как Дженнифер гладит свою игрушку. Охваченный страхом, Франклин издал пронзительный крик, напугав Эмму, которая крепко спала в спальне. Эмма бросилась выяснять, в чем дело, но прежде чем она успела добраться до гостиной, Франклин уже взял ключи от машины и на огромной скорости помчался к могиле. Оказавшись там, он вырыл могилу, вытащил гроб и откинул крышку. Дженнифер только успела улыбнуться, прежде чем потеряла сознание. Франклин быстро отвез свою дочь в больницу, где ее состояние немедленно стабилизировалось. На следующее утро Франклин вернулся домой вместе с Дженнифер, и Эмма не смогла скрыть своего потрясения, когда увидела девочку живой. Она приняла ее за привидение, но, оправившись от шока, бросилась к маленькой девочке и притворилась счастливой. Но прежде чем она успела к ней прикоснуться, Франклин оттолкнул ее, сказав: «Твоя игра окончена. Я не могу поверить, что жил с тобой. Ты дьявол и притворщица». Перед тем, как Франклин посмотрел видео с Дженнифер в могиле, он увидел клип, в котором Эмма дала Дженнифер проглотить большую дозу снотворного. Затем, спустя несколько минут, маленькая девочка упала, и Эмма начала звать на помощь. Когда они добрались до больницы, ее ошибочно признали мертвой. «Как ты могла так поступить? Я же оформил на тебя недвижимость. Ты видела мое завещание? В нем упоминались вы с Дженнифер. Ты не должна была причинять вред невинному ребенку», – прокричал Франклин. И тут он сказал то, чего Эмма никогда не думала услышать. «Долгие годы я притворялся дурачком. Я знаю, ты давным-давно разлюбила меня только потому, что я потерял ногу. Но ты продолжала притворяться. И я также продолжал верить и надеяться, что ты начнешь новую жизнь. Я действительно верил, что в тебе осталось что-то хорошее. Я действительно любил тебя. Но больше мы не можем жить как муж и жена. Пожалуйста, покинь мой дом прямо сейчас», – сказал Франклин, доставая из сумки документы о разводе. «Я хранил это письмо о разводе много лет. Я действительно усердно молился, чтобы мне никогда не пришлось отдать его тебе. Пожалуйста, уходи немедленно, или я вызову полицию, и ты предстанешь перед законом». Испытывая стыд и глубокое сожаление, Эмма вышла из дома. Она поняла, что ее жизнь навсегда разрушена, и Франклин был единственным человеком, который по-настоящему ее любил. Так печально, что мы не осознаем ценность человека, пока не потеряем его. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.